Итак, роботизированная уборка. Вот так он работает. Стоп. Итак, разбираем робот-пылесос. Ну, значит, щетка влажновата. Это не есть хорошо, как бы там ни было. Вот, значит, разобрали мы пылесос. Это привод щетки. Основная щетка. Отключаем разъем от платы и подаем питание с лабораторника. Ну, 5 вольт. 5 вольт. Так. И таким образом мы сейчас запустим этот привод. Вот таким образом он работает. Щетка стоит на месте. Получается редуктор. Сам мотор, конечно, хочет, чтобы его закрепили. Вот такая проблема. Значит, проблема в чем? Проблема в том, что моторчик не закреплен. Вот он. Люфтит. Так. Не понял, а где же я дел? Разбираем редуктор. Но вот здесь шестеренка трещит. Почему-то он раскрутился. Его выворачивают. И что происходит? Зубы не в зацеплении. Вот так вот, если... Так. Самое главное, как говорится, надежный контакт. Это относится не только к электрике, но и к механике. Ну да, работать он уже все равно не будет. Не будет. Даже и хоть я и затянул моторчик, здесь получается зубья все равно будут проскакивать. Зацепление он не уходит. Вот такая печалька.